Реформування податку на додану вартість, чи вдасться уникнути шахрайських схем та чи можна знайти ПДВ-заміну? Скільки коштує медицина? Чи завжди працює правило? Ранній стадії захворювання менше витрати для гаманця. Медицина ціна питання, чи завжди працює правило, ранній стадії захворювання менше витрати для гаманця. Підступна глаукома, безсимптомний перебіг хвороби та невиліковна втрата зору. Як зарадити цьому? Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою у Харкові. Що потрібно знати про цю недугу, економічний аспект проблеми, скільки коштує лікування та сучасні технології? Заболевание глаукома, прежде всего, коварно тем, что его начало бессимптомно. И чаще всего пациенты не могут сразу определить ранние стадии заболевания и обращаются к врачам уже в том состоянии, когда глаукома развилась до второй или третьей стадии. И самое большое коварство этого заболевания, кроме того, о чем я сказал, это то, что мы уже не можем вернуть утраченные зрительные функции ни консервативными, ни хирургическими методами лечения. Поэтому заболевание фактически наносит необратимые изменения на орган зрения. Попри усю безсимптомность глаукомы, зазначают офтальмологи, ознаки проявлений цієї хвороби все ж таки существуют, и лекари радят их не игнорировать. Часто ранним, одним из ранних признаков глаукомы является повышенное слезотечение, слезоотделяемое, которое возникает на фоне здоровых слезных органов. Ну и кроме того, это сужение периферического поля зрения. То есть если вдруг человек каким-то образом может определить, что он хорошо видит прямо перед собой, но у него каким-то образом страдает поле зрения, особенно это касается тех, кто будет автомобиль, они могут на это обратить внимание, то это один из самых основных признаков, который может заподозрить развитие глаукомы и заставить пациента обратиться к врачу. Но еще раз говорю, что очень часто пациенты замечают изменения с поля зрения уже когда они не начальне, а достаточно виражене, і от тоді вернуть уже утратили, очень сложно. Окрім вже перелічених ознак наукоми, наявність яких має занепокоїти людину, існує ще ціла низка факторів ризику, що можуть сприяти виникненню цієї хвороби. В случае, если эти факторы присутствуют, это привод обязательно обратиться к офтальмологу, рекомендует фахибцы. Прежде всего, это те больные, которые знают, что кто-то из близких, из родителей страдал лаукомой. Это больные с сахарным диабетом, это больные с повышенным артериальным давлением. И те пациенты, которые могут у себя каким-то образом отметить первоначальные признаки заболевания, косвенные, но тем не менее они уже могут натолкнуть на мысль о том, что нужно подойти к доктору и проверить и давление внутри глазной и прочее. Признаки, які бути для цього За даними Всесвітньої асоціації товариств з глаукоми та Всесвітньої асоціації пацієнтів із глаукомою, кожен п'ятий пацієнт, що хворіє на глаукому, втрачає зір. Водночас, кажуть, лікарі глаукома у структурі офтальмологічних захворювань становить менш ніж 10%. Статистично на сьогодні на диспансерному по поводу глаукому в нашій області більше 16 тисяч людей. Я можу сказати, що ще, 8-9%. Лет назад эта цифра была около 10 тысяч. Это не значит, что стало намного больше больных, просто на сегодня все-таки у нас есть успехи в диагностике глаукомы. И вот те больные, которые мы выявили за последние 6-7 лет, а выявили мы их в основном при профилактических осмотрах, и очень часто это выявлено на участках семейной медицины при профосмотрах, вот эта цифра, которая нам позволила получить реальное количество больных, о которых мы знаем и за которыми мы наблюдаем. Ежегодно выявляется от полутора до двух тысяч пациентов по всей области, которые страдают глаукомой или которые нуждаются в обследовании для исключения или подтверждения этого диагноза. Это очень большая цифра, и она в принципе, остается стабильной в области последние годы. Как свидетельствует статистика, переважна большинство хворих на глаукому выявляется уже на второй, третьей стадии заболевания. Статистику здесь как бы достаточно сложно правильно отследить, но у нас около 20% больных, наверное, это первая стадия. Наверное, вторая, третья стадия это еще процентов 70 и, к сожалению, около 10 процентов, может быть чуть меньше, но сейчас мне сложно сказать, что эта цифра на каждый год меняется, но есть больные, которые обращаются к врачу уже практически с полной слепотой. Вот с этими случаями, конечно, нам нужно бороться, но в основном здесь имеет значение, конечно, социальная активность больных, и они просто не обращаются к доктору, хотя была и симптоматика, и были и поводы для того, чтобы обследоваться. Як реально можна допомогти таким хворим? Які нові технології лікування глоукоми з'явилися у Харкові? Адже Харків, один із провідних центрів офтальмології в Україні, зокрема у галузі офтальмохірургії? Дмитро Мірошнік, завідувач офтальмологічного відділення обласної клінічної лікарні, розповідає, що усі сучасні технології проведення операцій вже давно застосовуються у відділенні, а лікування глоукоми відбувається за стандартами європейського глоукоми. У нас на сегодня в нашей области доступны самые совершенные методы хирургического лечения, которые существуют в мире и в Европе. Это и обычные хирургические методы, и лазерное лечение, и лазерная хирургия, и на сегодня такие современнейшие методики операции, как вискоканаластомия, имплантации дренажных устройств, клапана экспресс. Это самое современное, что в мире на сегодня есть. И мы на сегодня владеем этими методиками и можем пациенту предоставить возможность ими воспользоваться. Задача всех этих операций – это обеспечить дополнительный отток внутриглазной жидкости, который страдает при глаукоме, и за счет этого нормализовать внутриглазное давление, поскольку единственный фактор на которые мы можем повлиять при глаукоме, это повышение внутриглазного давления. Поэтому это операции очень тонкие, это операции микрохирургического уровня, высший пилотаж, как мы его называем, операции на такой тонкой структуре, как шлемов канал. Операції заключаються в розширенні шлемового канала і в введенні спеціальних препаратів, котрої розширяють його на всій окружності. Операції з імплантації мінішута експрес вже кілька років успішно проводяться в офтальмологічному відділенні обласної лікарні. Операція ця унікальна. Унікальна тим, пояснює Дмитро Мірошніх, що дозволяє допомагати у складних або застарілих випадках глоукоми, перед якими раніше офтальмологи були безсильні. Тобто імплантація мінішунта нормалізує внутрішньоочний тиск незалежно від важкості або занедбаності хвороби. Як це відбувається? Дренаж експрес-мініатюрний пристрій довжиною менш ніж 3 міліметри, а завширшки 400 мікрон, який бере на себе функцію відтоку рідини з ока. Клапан розміщують під склеральний клапоть та фіксують у середині ока. Після імплантації він автоматично регулює тиск усередині ока за рахунок того, що забезпечує відтік рідини із запрограмованою швидкістю. Тепер хворим, аби зробити таку операцію, не потрібно їхати до Києва або до Європи. У відділенні вже проведено чимало таких операцій, що нормалізують внутрішньоочний тиск. Вони достатньо ефективні і дозволяють у багатьох випадках збіжати в пізні сроки ропсування. тобто недостатки, які були раніше характери. для привычных операций по поводу глаукомы. Хирургия глаукомы во всем мире, не только у нас, а мы сейчас работаем уже по стандартам Европейского глаукомного общества. Вот, хирургия глаукомы – это уже, скажем так, не первый, а завершающий этап, когда мы не справляемся с терапевтическими методами, мы переходим к хирургии. Главная задача вначале нам без операции попытаться нормализовать внутриглазное давление и избежать операции. Но... В Принципі в більшості випадків рано і поздно глокомик операції все таки приводять. А тепер арифметика недуги або вартість лікування глаукоми. Скільки коштує терапевтичне лікування та операційний метод, що менше б'є по кишені, нескінченне закапування, крапель в око чи офтальмологічний ніж Глаукома, в принципі відноситься до числа суддістих заболівань. і частіше всього вона і сахарний діабет, і кіпернічської боліз. и различную другую системную патологию, эндокринологическую и так далее. Пациенты, как бы, проходя лечение основной патологии, тоже тратят немалые суммы. Плюс ко всему, они еще вынуждены применять наши антиглокомные препараты для того, чтобы сохранить зрение. Поэтому это двойная нагрузка, скажем так, и, на, и без этого такой скромный бюджет наших пожилых пациентов, поскольку основная масса – это люди пожилого возраста. Капли которые современные, которые мы применяем при лечении глаукомы, они не дешевые. Мне сейчас, конечно, сложно сказать, у них разные фирмы, разные названия, но, в принципе, флакончики капель могут стоить порядка 300 гривен. Естественно, на месяц, если это один глаз, это одно количество капель, чаще всего это два глаза. И, в принципе, наверное, одного флакона в месяц им не хватит. Кроме этого, существуют еще больные, которые получают не один вид капель, а два или три, потому что это комбинированное лечение. И, безусловно, если посчитать стоимость лечения относительно, допустим, тех же пенсий наших пациентов, нагрузка очень большая. Поэтому иногда, и есть такие случаи, мы сталкиваемся последние особенно годы, когда больной приходит и говорит, мне капать реально дорого, я мне не хватает пенсии, давайте мы просто прооперируемся. Поэтому один раз они тратятся на эту операцию, на расходные материалы, но в большинстве случаев потом мы от этих капель уже отказываемся. Хирургичное лікування глоукомы коштує дещо дорожче, зазначають лікарі. І це зрозуміло, адже витратні материалы импортные куплены за валюту. Если говорить о хирургии, то самая простая операция, вот, или не проникающая глубокая склеректомия, или вискоканаластомия, они больших затрат для пациента не представляют. Это, ну, мне так сложно сказать, но первый этап этого хирургического лечения может стоить, ну, порядка, ну, расходный материал имеется в виду, порядка полутора-двух тысяч гривен, не больше. Что касается операции с имплантацией дренажных устройств, конечно, тут цена устройства значительно определяет расходы пациента. Они на сегодня не дешевые, и мне кажется, что стоимость сегодня вот этих современных дренажных устройств составляет порядка 15 тысяч гривен. Вот это уже как бы существенно. Но если говорить... Цена на одну око. Цена одного, когда это цена только самого дренажного устройства. Поэтому, в общем-то, конечно, вы понимаете, что пациенту очень сложно себе это позволить. Вот. Но в большинстве случаев обычные современные выполненные операции вискоканаластомии или непроникающихся эректомии, они обеспечат очень хороший тоже эффект, который длится годами и, в общем-то... Ну, они можуть замінити в тих случаях, когда экономически пацієнти очень сложно справиться з задачей, они заменяют достаточно успешно эти операції. Главное їх вовремя сделать, вовремя правильно операції з лікування глуукоми не коректують гостроту зору, як це відбувається при катаракті, а лише нормалізують внутрішньоочний тиск. Пояснює Дмитро Мірошнів. В той же час такі операції убезпечують від втрати зору. Если осложнения, часто сопровождаются и катаракты, увеличением хрусталика, и помутнением глаукома. Ну и сказать, конечно, на 100%, что мы нормализуем давление и гарантируем пациенту сохранение тех функций, которые есть, мы тоже не можем, потому что идет общая сосудистая патология и продолжают и возрастные изменения развиваться зрительного нерва, и ишемические, поскольку это сосудистая патология. Но... Я могу с стопроцентной уверенностью сказать, что если мы не нормализуем давление внутриглазное, то сто процентов рано или поздно, чаще всего это рано, наступит полное и необратимое потеря зрения. Поэтому успешное и своевременно проведенное лечение или операция, они гарантируют, Скажем так, сохранение зрительной функции в разной степени, в разном объеме, но сохранение будет в сравнении с тем, если мы ничего не будем делать. Поэтому э, говорить о том, что не, не нужно апеллироваться, не нужно капать капли, но и так это как наши пациенты говорят. Ни в коем случае нельзя. Любое лечение глаукомы, оно имеет хороший эффект разной длительности, но хороший. В одночасье врачи покладают великое на страховую медицину. Цель, вони вырешить чимало острых проблем для пациентов. Экономический аспект зависит, во-первых, от обеспеченности наших пациентов. Мы знаем, какие сейчас у нас пенсии больных. Вот. И, конечно, от того, что мы все-таки ждем, что появится страховая медицина в полном объеме, которая будет, как во всем мире, обеспечивать пациентов бесплатными глаукомными каплями. Вот тогда Проблема обеспечения ранней диагностики, я думаю, что существенно решится. А наразе медики закликают харьковян переверить зир и внутренний очный тиск. Сробить это, зазначают нахипцы, складно. Сейчас будет неделя глаукома. да. Я бы просто хотел сказать, что не хотелось бы нам, чтобы мы эту неделю глаукоме помнили, а остальные 11 месяцев мы забыли о ней. Поэтому это просто возможность напомнить пациентам о том, что есть такое заболевание, и, к сожалению, оно часто приводит к инвалидности. Задача каждого больного, ну я не говорю о том, что если появляются какие-то жалобы, сразу идти к офтальмологу, не ждать, пока как бы, пройдет или не пройдет. Задача каждого пациента по всем нормативам, скажем, достигшего 40-летнего возраста, подойти либо к офтальмологу, либо где есть возможность измерить внутриглазное давление. Вот если оно нормальное, то можно на какое-то время расслабиться и просто наблюдаться планово. Если появляются признаки повышенного давления, немедленно к офтальмологу. Семейные врачи все как бы с этой проблемой знакомы. Они проходили подготовку, и одной из задач семейных врачей на этих участках является в том числе и первичная диагностика глобума. Реформа ПДВ 2017 Чи вдасться позбутися шахрайських схем? Податковий кредит боротися не з тими, хто його утримує, а з тими, хто його генерує? Чи дасть нова норма податкового кодексу? Ефект на який очікують автори. Реформи Налог на добавленої фактично є налог на потребителя, Що так або інакше він приводить до збільшення ціни? Но поскольку цену просто так повысить предприниматель не может, для этого спрос должен быть платежеспособный, то рикошетом этот налог бьет, естественно, по предпринимателю. Он вынужден продавать свою продукцию дороже, чем она стоит на самом деле, потому что ее вот облагают таким налогом. То есть это говорит о, конечно, экономической нецелесообразности этого налога. И сегодня этот налог сохраняют в основном с ссылкой на то, что такой налог во всех странах Евросоюза существует. Ну, к чему он привел в Евросоюзе, тоже уже понятно. Он привел к тому, что в Евросоюзе практически нет производства. Есть два налога, которые убивают все. Это НДС и единый социальный взнос налоги на зарплату, которые вот тоже сегодня столько говорят, вот это налоги, которые приводят к тому, что производство уходит куда-то. Именно эти налоги появились, привели к появлению офшоров. Не было этих налогов, офшоров никаких не было, они не нужны были. Потому что единственный нормальный налог, который может быть на для бизнеса, и понятно, это налог на прибыль, потому что можно заплатить налог с того, что в результате мы получили. Или налог на доходы, которые получает физическое лицо, называйте их зарплатой как по-другому. То есть облагать налогом то, чего нет, а цену товара, который еще то ли купят, то ли не купят, ну, это, конечно, такое вот экономическое изобретение. После Второй мировой войны было не самое лучшее. Податок на додану вартість в Украине – один из найкорумпованнейших податков. На жаль, зазначає эксперт, усе те Прогресивне, що було закладено в економічній теорії французьких вчених в Україні, не завжди працює. Повернення ПДВ, попри усі розмови про реформи, залишається шахрайською схемою, на якій заробляють як фіскали, так і бізнес, і це руйнує економіку. Це не саме лучші за брення пораждає различного роду мошеннические операції. Со смысла этих мошеннических операций состоит в том, что налог на добавленную стоимость как платится. Если я что-то купил вместе с налогом, то сумма налога уменьшает мои следующие платежи. А если я что-то продал с налогом, то увеличивает реально. В бюджет платится разница между налоговыми обязательствами и так называемым налоговым кредитом. Поэтому в чем заинтересован бизнес такого, я бы сказал мошеннического толка, которые не столько думают о том, как надо создать какой-то реальный продукт, как надо что-то получить с помощью различного рода систем. Они думают о том, как купить этот налоговый кредит. И все время, которое существовал у нас этот налог, занимались чем? Продавали несуществующий товар, на этот несуществующий товар брали реальный э, налоговый кредит и соответственно меньше платили в бюджет налога на добавленную стоимость а то еще и хуже сумма налогового кредита превышала налоговые обязательства и предприятие получало право на возмещение из бюджета то есть из бюджета получали деньги хотя реально товар э, не покупали Змагалися с такого рода шахрайством богатьма способами зазначає эксперт зокрема с допомогою податковых накладных Думали, что с помощью налоговой накладной Удастся эти мошеннические схемы предотвратить Ничего не получилось Во времена, как мы говорим, предыдущей власти Сбежавшей, то есть где-то с 10 значит, по 2013 год В основном мошеннические схемы осуществлялись Через работу с так называемыми предприятиями Имеющими признаки фиктивности То есть эти предприятия Вроде бы отгружали продукцию, реальную, нереальную, кто его знает, выдавали налоговую накладную, тот, кто покупал, получал налоговый кредит, но сами эти предприятия, обладающие признаками эффективности, они налог никакой не платили, они потом исчезали. Ну, там по-разному, там их по-всякому называли, там бабочки и так далее. То есть они налог не платили, но кто-то имел налоговый кредит. С этим боролись таким способом, что те, кто получал эти налоговые накладные от предприятий, и обладающих признаками эффективности, вызывали на беседы в контролирующие органы, угрожали им снять налоговый кредит. Вот. Ну, борьба тоже как бы оказалась не особенно эффективной, потому что схемы эти никуда не делись, мы все время слышим, что там то один конвертационный центр какой-то дикий разоблачили, то другой, и вот чуть ли не каждый день их разоблачают, но они как грибы все снова вырастают, то есть э, сама эта система продуцирует. Ідея, що закладена у податковому кодексі 2017, є наступною боротися не з тими, хто цей податковий кредит отримує, а з тими, хто його генерує. Чи виправдає себе такий підхід. Смысл такой. Допустим, предприятие ввозит какую-то сельхозпродукцию. Ну, возьмем бананы, которые в Украине не растут. Да? Везли бананы. На таможне заплатили налог на добавленную стоимость. Потому что у нас налог на добавленную стоимость платится не только при продаже, но и при ввозе тоже. Вот такая ситуация. Заплатили этот налог. Бананы эти Отдали частным предпринимателям, которые работают на большом количестве рынков в Харькове, вы можете все пойти, посмотреть, бананы есть, там бананы там дешевле, чем в магазине, но вот скажите, как предприниматель, дети эти бананы может взять, они в Украине не растут. Они все импортные. Да? Значит, при когда их везли, то заплатили НДС. Да? Поэтому бананы эти отдали, и некоторые, мы не хотим сказать, что это все, но это одна из схем. Некоторые продали эти бананы за наличные деньги, то есть не показали эту продажу. Наличные деньги получили в карман. Бананы числятся у них в остатках товара фактически они никуда не проданы и теперь им надо реализовать этот свой налоговый кредит потому что у них есть налоговый кредит уплаченный значит надо кому-то продать кому-то можно продать эти бананы да Якщо он купит, но если он банани не купит, то йому лучше продати картошку, потому тому що картошка в Україні росте. А про банани забыть. в результаті вбрасується сума налогового кредита, яка йде далі. Кстати, картошки дай теж реально можуть нікаї не бути, а одна бумага. У Усіх таких схемників або тих, хто вкидує накладні фіскальні органи, знаючи не в обличчя, стверджує експерт. Інша справа, що насправді там відбувається, і довести такий факт додає він надто складно. поэтому боролись проще. Их отключали от системы электронного администрирования, и они фактически не могли зарегистрировать налоговую накладную. Было это, мягко говоря, не вполне законно, и чтобы этому придать законный вид, у законодатель в налоговый кодекс ввел следующую норму, что по всем операциям, имеющим признаки нереальности, будет приостанавливаться регистрация налоговой накладной. Незарегистрированная налоговая накладная не дает права на налоговый кредит. Это еще следующее было изобретение после налоговой накладной системы электронного администрирования. Авторам, конечно, кажется, что это решение вопроса, что таким путем они будут блокировать налоговые накладные и, соответственно, те предприятия, которые занимаются такими, мягко говоря, не очень приличным делом, недостойным делом, у них пыл немножко поубавится, наверное. Причем поубавится этот пыл и проверять их не надо, потому что проверки это дорогостоящее дело у нас не так много сегодня квалифицированных аудиторов фискальной службы, чтобы всех этих схемщиков можно было проверить, да еще поймать. Поэтому, а так проще. Поэтому заблокировали налоговую накладную, иди теперь в налоговую, предоставляй документы, убеждай, что у тебя все правильно. Убедил, разблокировали. Не убедил, обращайся в суд, может суд убедит, да, и год дается на то, чтобы вот это все делать. Сгидно законодавства, такая схема мая запрацювати с 1 квитня 2017 года. Предбачается, что до конца на працюватиме у тестовому режиме тобто реально блокуватися, регистрация податковых накладных не будет прогнозует эксперт получится ли она как бы по своей сути тоже э, не факт потому что система электронного администрирования на которые все очень рассчитывали надо сказать что и мне казалось что она сработает эффективно показала что нет Полностью эффективно она не работает ни с технической точки зрения, потому что там много сбоев, и потом не всегда поймешь, почему они произошли, и там, где начинает работать вот система. Электронная, компьютерная, там э, невозможно найти потом ответственного. А кто же потом виноват? Проще всего списать на сбой в работе компьютера. А может быть там сознательно кто-то влез и отключил. Как это понять? Реально тот, кто занимается регистрацией налоговых накладных, это бухгалтер, естественно, ничего это как бы и не знает. И достаточно много было случаев, когда отключали от системы электронного администрирования э, руководителя бизнеса с связывались с какими-то своими знакомыми в Киеве, депутатами или так далее, проходили какие-то переговоры, все включали. Ну, вот понимаете, потому что на самом-то деле, когда работает такая система, найти там четко ответственных, практически невозможно. Поэтому доверять ей тоже в полной мере нельзя. Даст ли она что-то для того, чтобы схемщиков было меньше и, соответственно, поступления в бюджет через систему НДС были больше? Ну, я думаю, что, конечно, что-то даст, как и система электронного администрирования. Но радикальных изменений не будет. Чи не краще было бы не реформувати коррупционный податок, а заменить его на інший? Скажем, повернуть податок с продажу. У дещо примитивном Вигляді такий податок існував у Радянському Союзі, каже експерт. Це був податок з обігу. Если взять вот такой вот примитивный совершенно подход, такого рода налог существовал в Советском Союзе. Там в СССР было два налога. Подоходный налог, ну в том числе налог на бездетность, он был как бы параллельно ему, да, і существовал так называемый налог оборота. Как брался на, на налог с оборота? Вот э, продали, допустим, бутылку водку, она стоила 2,87. В ней был 1 рубль заложен налог с оборота. Я сейчас точно не помню, но примерно деньги, которые поступали в банк, банк сразу этот 1 рубль перечислял. Не нужно было ни налоговой инспекции. На самом-то деле НДС существует, потому что очень много э, большому количеству людей этот налог очень выгоден. Они очень легко получают деньги. Именно они против того, чтобы его заменили простым понятным налогом. И НДС можно было бы сделать через спецсчета НДС, это тоже предлагалось. Вот э, в конце прошлого века была идея со спецсчетами, там, чтобы НДС сразу поступал на счета в банке, предприятие этого НДС и не видело. И шло администрирование все на уровне банков. Да, пошли бы затраты определенные к банкам, банк бы получил функцию, как бы сказать, ему не свойственную, но это было бы проще, чем то, что сегодня существует. Поэтому на самом-то деле э, важно видеть... Цель, к чему мы идем. И важно постепенно применять различного рода средства. Когда мы сегодня ни цели не видим, а только думаем, как сегодняшние дыры залатать, то естественно никакие реформы не получаются и дыры не залатываются. А ситуация постепенно-постепенно ухудшается. Можно говорить, что она, конечно, улучшается, что там у нас есть 2% роста дохода, но извините меня, это же в гривнях, а гривня у нас обесценилась в три раза. Поэтому будем честно говорить, никакого роста у нас пока и нет и не предвидится если вот сравнивать допустим с 2012 годом или лучше было бы сравнивать допустим с 2009 годом который был достаточно удачный у нас несмотря на то что кризис только заканчивался вот то к сожалению движения пока нет ну видимо причина состоит в том что нашим просто реформаторам не хватает, элементарно не хватает знаний. Знаний экономики.